Жили на одной улице с самого детства. Лучше всех общались, знали хорошо друг друга. Всегда рядом, старались быть всегда вместе. Он был ей другом лучшим, она лучшей подругой. Поддерживал ее, когда ей было трудно. Избивал подонков, которые к ней приставали. Никогда не ругался с ней и не был груб. Терпел все ее выходки и все скандалы. Но идут годы, подростки стали взрослыми. Он стал смотреть на нее другим взглядом. Чувства плыли к ней, он сдерживался просто. И так любил, когда она была рядом. Трепетно относился к каждому моменту. Секунды без нее выливались в муки. Но не мог решиться сказать ей об этом. Думал, чем быть ей никем, лучше остаться другом. Эта история закончилась бы весело, но не всегда в жизни счастливый финал. Жизнь другая, не такая, как в песнях. Он любил ее сильно, но она не знала. Он стеснялся признаться, боялся испортить отношения, ведь сильно дорожил ими. Боялся, что не полюбив, она его бросит. Поэтому терпел, когда она встречалась с другими. Он был простым парнем, не из тех мажоров, немного робкий и в душе сплошной романтик. Не причинял ей боль и не вступал в ссоры. Дарил ей цветы и заплетал ей бантики. Воплощал в реальность все ее капризы. Делал все, чтобы увидеть ее улыбку. Невероятные поступки и сюрпризы. И каждый праздник дарил ей открытки. И вот настал момент, он уже был готов. Не мог подобрать слов, когда писал записку ей. Купил огромный букет ее любимых цветов. Сел в машину и помчался прямо к ней. Она открыла дверь, он вступил на порог. В ее квартире лежало свадебное платье. Он обнял ее крепко, сдержаться не мог. Еще секунда он хотел все рассказать ей, но она перебила. У нее была новость, она сказала, что выходит замуж скоро. Эти слова звучали как в сердце гвоздь. Он не знал ничего о ее любви новой. Он понял, что опоздал, не показав виду. Подарил ей цветы, что приготовил тогда. Улыбаясь, ушел, сдержал в себе обиду. Из букета выпала записка «Я люблю тебя». Она прочитала, поняла, какой была дурой, и побежала за ним, но было уже поздно. На перекрестке возле ее дома мчалась фура. Услышим громкий звук и свист колес. Очевидцы рассказали, он летел на красный. Она сильно плакала, увидев его кровь, потому что в этот вечер она потеряла не друга лучшего, она потеряла любовь. Прошло 15 лет, очень долгий срок. Но она каждый день приходит на его могилу. За это время друзья забыли его, но она не может. Она не забыла и каждый раз приносит букет цветов точно такой же, как дарил он ей тогда. Читая на его надгробье вопрос «Ты моя?», отвечает «Да, навечно твоя».